Друзья, всем привет! Если вам когда-либо придет в голову идея сделать подоконник под покраску, убирайте эту идею из своей головы. Иначе у вас получится вот такая вот красота. На подоконник нужно делать всегда подоконник либо из плитки, либо из хоть кварцвинила, но чтобы здесь не было этой покраски, потому что окна могут заплакать, вода потечет, все расшелушится, что-то может произойти, холод, тепло, стык, и у вас будет вот такая красота. Сейчас мы это будем переделывать, скорее всего будем ложить плитку.